Я могу сказать, что в данных условиях, которые есть, а, все-таки Рада Рада работала, Рада работает, и а, я думаю, Рада и мы с Радой вместе выйдем из этого кризиса и будем дальше работать. Я не вижу в этом больших проблем, и горожане не должны это. Я думаю, пройдет время, все станут возьмут, это, будут считать это нормой и будут на это смотреть так, как они сейчас смотрят на Верховную Раду. Ну, есть она, нет уже, Бог с ним. А, Касаемо бюджета, да, действительно мы все ограничены. Бюджета того не хватает даже на самое необходимое, которое на минимальное содержание школ, на минимальное содержание садиков. Тарифная политика, которая есть в нашем государстве, я говорил и говорю, она ужасна, она неправильная. И те там сотни писем, обращений, которые мы делали и в Верховной Раде, ко всем вот созывам, которые уже успели поменяться, к админам, которые меняются, они ни к чему не привели. К сожалению, вот высшие эшелоны чиновников заняты какими-то внутренними разборками. И мне, если честно, очень не хочется, чтобы мы тут на месте смели тоже погрязли в каких-то таких разборках. Главная наша задача совместно – это рациональное использование того минимального количества денег, вот того бюджета, который у нас есть. Я думаю, что на ближайшей сессии жители смогут увидеть, что мы все-таки договоримся и придем до какого-то общего мнения и начнем работать это далее своих заступников и не их Я еще раз хочу напомнить, речь не идет о работе моих замов. Речь идет о наших противостояниях, меня как мэра и Рады. Какие будут в данном случае найдены компромиссы, время покажет.